На работе конечно могут а до чего он загали проводят ну, не знаю просто просто это очень интересно Нет. да потому что работа есть работа отношения есть отношения как бы на работе заводить отношения а потом смотреть друг другу в глаза каким образом это вполне возможно. Самое главное понимать, что ты с этим человеком работаешь, и если у вас что-то вдруг пойдет не так, то, возможно, придется сменить работу. Любовь не зависит от того, что где ты ее найдешь. На работе, там, или в, в общественном транспорте, или просто на улице. Любовь есть любовь. Да, могут. Романтичные сушенки на работе, это тоже классно. Нет, это, это потом плохо заканчивается, поэтому нет. Работа по быть работать. Неможливо. Я считаю, что не могут, потому что это отвлекает. Это очень сильно отвлекает. Работа с коханием это совместной речи. Может быть. Почему ты так уважаешь? Да вы же были. Почему бы и нет? Это не мешает работе. Наоборот, друг друга поддерживает. Романтика, любовь, это все должно быть за работой. Она мешает работать. Мы все сваримся и закохаемся. Так что все может быть. какие-то службовые романы. Ну, на моей работе одни мужики работают, там не было. Ну, вообще, как бы было, что на работе там разные институты, только не на моей работе. Нет, еще у нас служебных романов не было, но, не знаю, они по насушке ни к чему хорошему это не приводит. Нет, к радостью или к счастью я пока не знаю, но нет. Нет, у меня их не было, и мы моих друзей тоже Я работала в супермаркете, у меня был роман на работе. Легко. Это мимолетно. Служебный роман уже не заводи, потому что это коллектив, это люди. А люди – это лишние слухи. Могут до а могут и... Ни до чего. Да. Все производные до веселья. До всего, до детей, до женитьбы, до чего, какие отношения между людьми, какие. А до освобождения никогда это не может произвести? До чего? До звільнення. Не, ну смотря между кем, можно сидеть директором и работником, возможно, да, а так вряд ли. Ну мы разом уже 10 месяцев. Легкий въезд был, всего лишь.